У понеділок, 1 вересня, у день знань, гостя до студентів Київського університету імені Бориса Грінченка завітав футболіст Київського Динамо Артем Кравець. Динамовський фонд клуб вже давно плідно працює студентським активом цього університету, футбольна збірна команда, якого стала фіналістом студентської ліги Динамо сезону 2013-2014. Гравці цієї команди, які з тренером пройшли на зустріч, разом з іншими отримали можливість протягом години ставити свої запитання форварду київського Динамо, який після п'яти турів національної першості має у своєму активі чотири забитих м'ячі. Молодих людей цікаво достатньо успіху професійного спортсмена. що він відчуває після забитого голу і як бореться з хвилюванням перед виходом на поле. До вашої уваги найцікавіше запитання та відповіді. Ну, для мене це, как. Вроде би, як чувство выполненного долга. Но в любом случае, конечно, радость переполняет эмоции, тем более когда ты к этому стремишься, тебя все это ждут, и ты из себя этого ждешь забитых мечей. Конечно, очень большая радость в первую очередь. Конечно, каждую игру ставлю перед собой задачу забить минимум один, потому что для нападающего самое главное желание забить. Если нет желания забить, то никогда в жизни гол не забьешь. Это, это главное. Не, то, не, та, не та даже готовность, которая физическая, она в любом случае есть, есть умение и так далее, а в первую очередь желание. Ну вот мой первый тренер об этом говорил только. Только желание может. Если ты выходишь без желания забить гол, и без этой цели ты его никогда в жизни не забьешь. В первую очередь, волнение, это, наверное, оно должно быть в любом случае, потому что если человек не волнуется перед каким-то важным событием, то, наверное, ему наплевать, грубо говоря, на это все. Вот. Справляться с волнением, ну, у меня, допустим, получается, я думаю, как у любого футболиста, спортсмена, перед выходом уже непосредственно на футбольное поле, оно уходит и не должно присутствовать, потому что оно в большей мере мешает. Вот, а перед самой игрой, ну я, допустим, это волнение больше как бы стараюсь преобразовать в, то, в хорошее действие, в том э, настрой, особый настрой на каждую игру, чтобы более удачно она складывалась для самого меня. Волнение, в принципе, это я бы я бы сказал, что это хорошо, это помогает, наверное. Наверное, конечно, время действительно Кое что поменялось. И, допустим, я хорошо общаюсь со многими взрослыми, бывшими футболистами «Динамо Киев». Вот. И они тоже понимают, что время действительно ушло. То время, когда было, как играли они, и сейчас футбол, это, наверное, какой-то больше уже похож на какой-то бизнес и так далее, шоу. Вот. А насчет того, что мы не отдаемся и так далее на футбольном поле, то поверьте, такого от себя, вот, допустим, я никогда себе не позволю этого сделать, чтобы не отдаваться, чтобы не горели глаза на футбольном поле, чтобы где-то кто-то, какой-то болельщик увидел, что я не хочу играть и так далее. Я думаю, что большинство, как минимум все наши украинские футболисты никогда в жизни себе не позволят выйти на, футбольном поле, на футбольное поле в футболке «Динамо Киев» и отбывать просто номер. Вот. Ну, как сказать, просто в первую очередь, конечно, это то, что он довольно молодой специалист, и действительно он развивается, ездит на разные курсы. Ну, вот недавно он ездил, то, что я знаю, когда у нас был отпуск, он ездил на тренировочную базу Баруси Дортмунд и смотрел, как они тренируются, как построен тренировочный процесс и так далее. Вот. Ну а во второе, второе, это то, что, еще раз я повторяюсь, он молодой специалист, я еще в свое время когда-то играл с ним на поле, вот. и в принципе нету такой дистанции между игроком и тренером, идет в принципе нормальное общение, с ним можно обо всем поговорить, все спросить, вот. нету никакой закрытости, какого-то напряжения и так далее. Наверное, это в первую очередь то, что сплотил он и наш коллектив на данный момент, вот. Ну и, конечно же, и по игре видно, как вы говорите. Вот. И нам всем приятно, что появился результат, появился рисунок игры, и будем дальше его совершенствовать. Честно говоря, особо не слежу за женским футболом. Все-таки мне кажется, что девушки такие милые, добрые существа, которые на самом деле не должны, наверное, заниматься таким жестким и грубым видом спорта. Наверное, можно заниматься спортом, другим, легкая атлетика, очень красивая гимнастика и так далее. Но, наверное, футбол все-таки, мне кажется, не для женщин. Но если, если нравится, если хочется, то пожалуйста. Звісно, що Артем Кервейс та представники фан-клубу «Динамо» не могли прийти з порожніми руками. Київський університет імені Вінченка отримав іменну футболку з 12 номером, а студенти – автографи і фото від «Динамовського форварда».